Два вора, лихо скрывшись от погони, делить краденое золото решили. На старом кладбище вечернюю порою уселись рядом на заброшенной могиле. И вроде поровну досталось-то богатство, но вот беда, последняя монета. Он кричит: она моя, я лучше дрался. Да, что ты делал, друг, без моего совета? Отдай монету, а не то я рассержусь. Мне наплевать, я твоей злости не боюсь. Но ведь я похитил деньги, и ведь дело провернул без моих идей невежа. Ты песнягу не шагнул, так бы, что же делать нам с монетой, как ты нам ее делить, отдадим покойнику отлично. Как тому и быть, я был проворней, значит, денежка моя. Да пофиг, чтобы ты богаче был, чем я. Сейчас цеплюсь тебе я горло и на части разорву. Я прибью тебя дубиной, все деньги заберу. Что же делать нам с монетой? Как же нам ее делить? Один покойник отлично, так кому-то там и быть. И мертвецы гремят костями, вдруг поднялся из земли. Добери меня, проклятый, ей-богу, довели. Воровни перевернулись и помчались на утек. А мертвецы золота собою в могилу уволок. Какой покойник был хороший, так вот так, вот так. Мир мой, ты пока люблю, ты его обнимаю. Не воруйте деньги, выкидывай. Пьем кофе, пока, девочки.